Всем привет! С вами Ирина Февраль и Алиса. Скоро будет Новый год, и мы решили сделать камин. Да, интерьерный камин. Да. После покупки шкафа у нас остался вот такой большой картон, и мы попробуем из него смастерить наш камин. Да. Я вырезала две детальки шириной 23 сантиметра, длиной 95. Одну детальку шириной 21 сантиметр, длиной 95. И еще вот такие вот 4 шириной 20. Ну, длина тут не особо важна, у меня 15. Мы собрали две вот такие части. Внутри я сделала ребра жесткости, чтобы ничего у нас не развалилось. Я, конечно, не знаю, сколько они помогут, но без них кажется совсем уже хлипкая конструкция. Да. И теперь мы будем делать нижнюю часть основу. И верхнюю часть основы. И верхнюю часть. Я собрала вот такое вот основание камина. Вот так вот это все будет выглядеть. И вторая стоечка. И столешницу, как бы верхушку. И теперь для прочности, потому что конструкция получилась такая вот шатающаяся, будем все обклеивать газетой. Я смешала клей ПВА в пропорции 1:1 с водой. И теперь будем газетами все это обклеивать. Теперь я покрываю камин алебастром. У меня вот такой вот алебастр, самый дешевый в магазине. Развела до такого вот жидкого состояния. И теперь просто все это обмазываю. И теперь делаем вот такие вот кирпичики. Я уже тут начала, чтобы было понятно, что к чему. Кирпичи мы будем делать из гипсовой шпатлевки. У меня вот такая вот. Разводим до консистенции густой сметаны, чтобы было удобно носить. Работать лучше в перчатках, чтобы не испортить руки. И сейчас покажу вот на этой стороне, как это все делать. Берем и прям рукой наносим тонким слоем. Дальше берем палочку, у меня палочка от суши, и начинаем рисовать кирпичики. Я буду рисовать продолжение, как вот на той стене, на той стороне.
довольно толстый кирпич получился. Так вот, и здесь в шахматном порядке прорисовываем как бы кирпичики. Ну, я сделаю вот так вот через один. Так делаем кирпичики по всему камину и оставляем сохнуть. Проще не бывает.